Вот я сделал наконец то, что хотел. Котел поменяли на новый. Место освободилось от старой печки, поэтому сделал здесь внизу печка, где можно готовить на казанке и все остальное. Внутри идет как камин и барбекюшка. И как русская печка, потому что там свод идет. Удобно, практично. Хорошо. Красиво. Всем привет, был с вами Олег Мартынов.